première action des personnages, celle avec les Autrichiens. Pourquoi elle a permis que ça soit accompli? La deuxième question, pourquoi en fin de film, ils ont déclaré que le personnage était leur agent? Parce que c'est un agent assez précieux, ils pouvaient continuer à lui donner ce rôle d'un espion introduit dans le groupe. C'est assez précieux parce qu'il avait déjà une autorité et tout. Et alors le personnage devait être soit guillotiné comme participant du groupe anarchiste, soit il devait avoir une évolution dans le milieu où il était introduit. Pourquoi vous n'avez pas choisi cette possibilité d'évoluer le sujet et le personnage? La première question sur... La première question, c'est qu'ils veulent une arrestation, ils veulent arrêter des gens qui ont commis un acte plus important que des petits vols. Donc ils laissent faire le braquage. Ну, первый ответ, он совершенно очевиден. Они позволили им совершить, условно говоря, небольшое преступление, обычное ограбление, с тем, чтобы поймать их с поличным на чем-то более серьезном, более крупном. И поэтому они не стали предотвращать первую акцию с австрийцами. Называется небольшое ограбление? C'est petit. Comment? Un petit hold-up, ça c'était petit. Ben, non, justement, c'est pas Avec les Autrichiens. Ah non, c'est pas petit. Pourquoi ils ont permis? Et ils ont permis parce qu'ils préfèrent les arrêter après qu'avant. Donc ils ont besoin, la police a besoin que l'action criminelle soit la plus importante pour pouvoir après dire qu'ils ont arrêté un groupe qui a commis un acte important. Им было важно, чтобы потом объявить, что это очень опасная, серьезная группа, которая совершает, вот смотрите, какие крупные ограбления, они должны были получить оправдание, почему в следующий раз эта группа будет уничтожена или арестована. Et une fois que la police a laissé, faire donc ce braquage, les anarchistes disparaissent à la campagne. Là, Jean Albertini les prévient par un rapport et ils vont après les arrêter, mais ils vont les arrêter au plus haut puisque là ils posent une bombe, donc après ils pourront être très satisfaits parce qu'ils ont arrêté un groupe qui allait poser une bombe alors qu'au départ c'était un petit groupe qui ne faisait pas grand chose. Потому что до этого это была довольно маленькая группа, которая ничего серьезного не совершала, и они могли просто исчезнуть, раствориться в стране, пропасть, и для этого им нужен было, чтобы вот персонаж Жана Альбертини собрал их для какой-то более крупной акции, и уже на этой акции они бы поймали их с поличным, и таким образом ликвидировали бы в их глазах и в глазах общества крупную группу анархистов, которые совершают серьезные преступления. Именно поэтому они предпочли первое преступление совершить, понимая, что оно не будет иметь серьезные последствия, тогда как во втором уже там участвовала и бомба, это уже была возможность жертв и так далее. То есть можно было сделать на этом серьезный précédent, скажем так. Et enfin, à la fin, Jean, il est quand même... le supérieur du policier voit bien que le personnage que son policier est un peu chancelant, qu'il est plus très très fiable, donc il le jette comme un Kleenex, il n'en a plus besoin. А вот второй вопрос, почему они не сохранили ценного агента, это тоже было так и задумано, потому что его начальник увидел, что молодой человек уже немножко пошатнулся, он уже не был уверен, что он будет и дальше продолжать работать на полицию, что от него уже толку, как от тайного агента, не будет, он может перейти на ту сторону. Именно поэтому так явно и открыто его выдал. Il y a une forme de cruauté quand même de la part de son supérieur. То есть это достаточно жестокий акт, его просто выбросили как использованный носовой платок. Et en même temps, il le laisse aussi libre quand même. Jean, il va quand même pouvoir peut-être évoluer dans la vie. Maintenant qu'il a fait cette expérience, il est plus non plus enfermé dans son rôle de policier. Maintenant, il est libre. Но с другой стороны, этим решением он его освободил, дав ему полную свободу. Теперь Жан мог принять решение уйти из полиции и жить той жизнью, которую он хочет. То есть таким образом он фактически освободил его от необходимости продолжения полицейской работы. Он оставил его перед собственным выбором. Да, пожалуйста.
Alors, moi, ce qui m'intéresse dans ce film, c'est d'avoir ce personnage. C'est lui que je filme. Même s'il s'appelle Les Anarchistes, c'est un portrait quand même de Jean Albertini. Et ce que j'ai essayé de faire un portrait d'un quelqu'un troublé, pas trouble, mais que lui-même il est troublé entre plusieurs identités. Donc déjà ce flou, cette étrangeté de sa position, c'est ça que j'ai essayé de faire. На самом деле, и несмотря на то, что фильм называется «Анархисты», в его центре именно главный герой Жан Альбертини. Именно он меня интересует, и именно он является носителем основной идеи. Основная идея состоит в том, что это действительно человек, который еще не нашел себя. Он еще постоянно находится в состоянии внутреннего выбора. И вот эта встреча с этой группой, она его окончательно дестабилизировала, и у него теперь действительно некоторое раздвоение произошло. Он не очень сам понимает, как ему дальше продолжать жизнь. Après, c'est un personnage assez complexe. Son cheminement est complexe, mais monsieur l'a très bien compris. À la fois, il a les devoirs du policier. Il s'identifie à cette institution qu'est la police, puisque ça a été comme ses parents, lui l'orphelin. Et en même temps, il a en lui, avec l'histoire de son père qui va les rechercher, il a en lui quand même une idée de ce que ça peut être la révolte. Il a cette histoire familiale liée à la révolte. На самом деле ваш вопрос говорит о том, что вы совершенно правильно поняли вот посыл фильма, связанный с главным героем и его вот этой двойственностью ситуации. С одной стороны, он, во-первых, из сиротского приюта работает на государство, он полицейский, и с другой стороны, и в фильме это видно, он пытается понять историю своего отца, и, наверное, вот эта вот идея внутреннего восстания, ведь его отец был коммунаром по фильму, тоже в нем сидит, она ему тоже близка, и недаром он пытается найти следы своего отца и понять, как он жил. Вот эта вот идея самоопределения у него еще не решена. Et donc, je me suis imaginé, et on en parlait avec Tar lors du tournage ou avant le tournage, dans l'écriture, l'idée que, par exemple, Jean pourrait devenir avocat. J'avais le sentiment que s'il y avait une fin heureuse pour ce personnage, enfin, si ça continuait quand même, si sa vie continuait, elle va continuer, eh bien, avocat, ça liait à la fois la loi, et en même temps, il allait pouvoir défendre peut-être les opprimés grâce à la loi. И мы с Тахаром, естественно, разговаривали, как бы вот ты думал, будет дальше жить Жан, вот как ты думаешь, какое бы он место мог найти в этой жизни после всей этой истории, мы, наверное, подумали, что вполне вероятно он мог бы стать адвокатом, например. То есть, таким образом, закрыв обе составляющие, с одной стороны, он бы продолжал оставаться человеком закона, с другой стороны, он получал бы возможность защищать тех людей, с которыми его столкнула жизнь. Вы не думаете, что ему осталось жить примерно неделю? Его зарежут те самые, то есть свои же, которые наверняка узнают про то, что он был киллером. То есть, Вы о чем вообще? Какая дальнейшая судьба может быть? Vous pensez qu'il va vivre longtemps après la fin du film? Parce que chez nous, par exemple, si quelqu'un sait qu'il y avait un traître, il serait exécuté dans une semaine. Alors, même si c'est un policier? Даже если это полицейский внедренный. Конечно. Mais c'est les anarchistes, les autres anarchistes. Mais c'est ça la question, c'est que au départ, j'ai hésité. Au départ, je pensais que j'allais faire un film sur un traître. Et en fait, il y a un truc qui me plaisait pas complètement, donc j'ai décidé de faire un film sur un policier. C'est pas exactement un traître. Я бы не сказал, что он предатель. Когда мы делали фильм, мы все-таки делали фильм о полицейском, выполняющем свой долг, поэтому, в общем, как бы не за что убивать. Mais quand même, je pense que les autres anarchistes, oui, ils vont l'égorger dans quelques jours. Sa vie est en danger, c'est sûr. Ну это да, если так, конечно, его жизнь в опасности. Il changera d'identité, il y aura un programme du FBI qui Il va faire de la chirurgie esthétique. Puis... Ничего, там программа ФБР по защите свидетелей его спасет. En travaillant sur le scénario, j'avais un peu en tête les méthodes que l'Okrana adoptait pour les groupes révolutionnaires et les groupes nihilistes. На самом деле, работая над фильмом, я изучал материалы, как русская охранка использует, какие приемы применяла для работы с такими вот боевыми группами нигилистов и революционеров в России. Ну так грубо они не работали. Il était plus fin, les Okrana. Грубо имеется в виду, когда его подставили в конце? Конечно, и с ограблением банка то же самое. Очень грубая работа. C'est un peu pas très professionnel la méthode de la police française.
Parce que l'Okrana, c'était précieux, un agent Плохо они introduit. учили, что Бакунина и Нечаева. Что, Oui, простите? mais Бакунин. Бакунина и У Нечаева. Бакунина и Нечаева. Ah, il fallait, pour eux, il fallait mieux lire plus de Nechayev et de Bakounine. oui, bien sûr, je comprends ce que tu dis. Mais là, comme ça, là, ce qui est étonnant dans le film, c'est que il y a un truc un peu dérisoire du fait qu'ils s'introduisent dans un groupe qui a pas une ampleur non plus inouïe. C'est ça qui est assez fort aussi, c'est qu'ils, tout d'un coup, ils s'intéressent à un groupe et au fond, ils le montent un peu presque artificiellement. На самом деле, интерес еще состоит в том, что группа, в которую был внедрен агент, на самом деле была крохотной, совершенно безопасной, и мы видим, что как раз факт интереса к ней полиции и заставляет их действовать. То есть фактически действие само развивается этим агентом, он их подстегивает, подхлестывает, и мы видим, что если бы не было вот этого внедренного человека, может быть, группа осталась ничтожна, просто развалилась бы. И вот именно эта идея, и одна из идей, заложенных в фильме, то есть совсем крохотная группа, которая вдруг заинтересовалась полиция, и которая из крохотной превращается в действующую. А можно я задам вопрос? А не было у режиссера идеи, не рассматривал ли такую идею взять какие-то настоящие исторические факты, не некую придуманную крохотную группу, а что-то такое серьезное? Ведь есть же история анархизма и терроризма во Франции. Почему брать историю как бы анархизма и рассматривать ее как мелодраму и избегать совершенно каких-то исторических фактов? Alors, si on a compris, c'est une histoire, c'est une fiction totale. Il n'y avait pas un groupe réel en réalité qui pourrait ressembler à celui du film. Et pourquoi vous avez préféré inventer un groupe de terroristes, d'anarchistes? On sait bien qu'en France, il y avait un mouvement anarchiste assez fort et un mouvement terroriste. Et pourquoi vous n'avez pas pris un groupe réel, un vrai, parce qu'il y a plein de documents, et faire un film plus documenté et plus politique, disons plus historique que un film mélodramatique avec l'accent sur les relations entre un homme et une femme. Или там кто-то имеется в виду? Есть, например, там роман «Бесы» Достоевского, да, там как-то тоже есть некая условная группа, но мы же все понимаем, про кого это написано, да? А здесь, может быть, тоже есть какие-то исторические персонажи. Des personnages réels qu'on ne connaît pas, peut-être que vous les connaissez, comme par exemple le roman Les Possédés de Dostoïevski, parce que les noms sont différents, mais on comprend bien de qui parle Dostoïevski dans le roman. Peut-être vous avez aussi un exemple, un groupe qui existait mais qui n'était pas très connu, ou c'est inventé à partir du... Non, c'est un mélange. Il y a un groupe qui a existé, qui n'est pas très connu, qui s'appelle les Panthères de Batignolles, qui m'a un peu inspiré. Et en même temps, moi j'avais besoin d'inventer quelque chose pour que mon âme, ce que j'ai à dire sur le monde, une sorte de modernité aussi du propos, des actes, de ce qu'ils peuvent dire, puisse avoir lieu. J'avais besoin de faire un film intime et c'est comme ça que j'arrivais à mettre de moi dedans et que voilà. Ну, я отталкивался в очень небольшом проценте от группы реально существовавшей, которая называлась «Пантера Ботиньоля», такая была, но мне ни в коем случае не хотелось самому делать именно фильм с акцентом на политическую составляющую. Мне хотелось сделать фильм, который больше отвечает мне, моей душе, моему состоянию, более интимный, более личный. Именно поэтому, несмотря на то, что был некий задокументированный факт существования такой группы, для меня это была всего лишь отправная точка. Давайте последний вопрос и перейдем к индивидуальному интервью. Спасибо большое за фильм. Марсель. Les lus qui m'ont le plus plu dans les textes anarchistes français, il y a des textes d'un groupe, d'une idéologie qui s'appelait les anarchistes individualistes. Et chez ces gens-là, il se mélangeait à la fois une volonté de changement politique et en même temps un grand sentimentalisme, une grande mélancolie. Et j'avais le sentiment que eux, ces anarchistes, ils arrivaient à mêler, et il y avait vraiment leur intimité qui était tout en liée à la question politique. Et ça, les autres groupes révolutionnaires socialistes ou marxistes, j'ai l'impression que c'était plus idéologique. Et moi, ça m'intéressait moins. Когда я изучал вообще документы, материалы, связанные с различными революционными движениями во Франции того времени, мне как раз больше всего интересными лично для меня показались представители движений, которые во Франции
называются анархисты-индивидуалисты, то есть люди, которые совмещали в своей деятельности как идеи, связанные с желанием изменить мир, но и вкладывали в это определенный элемент сентиментальности, даже наивности, тогда как остальные группы, марксисты, социалисты, они очень были строго направлены на политические идеи, и вот этого личного какого-то теплого ощущения в них не было. Именно поэтому я взял именно представителя вот этого направления, анархизм, индивидуализм. А можно, да, еще? Давайте еще. И у меня вопрос теперь к Тахару Рахиму. В фильме «Пророк» вы не спеша внедряетесь в криминальные круги, здесь вы внедряетесь к анархистам. Как вы выбираете, почему вы на таких ролях, скажем так, специализируетесь? Dans Prophète, votre personnage est introduit dans le milieu criminel. Ici, il est introduit dans le milieu anarchiste. Est-ce par hasard cette coïncidence ou c'est le choix personnel des rôles? Oh, j'ai pas fait de... Pardon. Non, Так нормально всем, да? Без Ну, вы микрофона. же переводите. j'ai pas fait de lien entre les deux films quand je les ai choisis. Justement, l'important, c'est... Enfin, mon envie d'acteur, moi, c'est d'aller un maximum vers des choses différentes. Après, bon, il y a peut-être des... Le film de genre impose souvent quelque chose. C'est l'introduction d'un personnage dans un autre univers, particulièrement le film d'infiltration. Честно говоря, я никогда такой связи между этими двумя фильмами не делал. Для актера, для любого, так и для меня, естественно, самое главное – это что-то новое. Но если вот попытаться ответить на вопрос, ну, во-первых, в жанровом фильме, «Пророк» – это жанровый фильм, всегда идея, персонаж внедряется в какую-то среду, это является его основой. Ну, наверное, и там, и здесь, для того, чтобы показать нам героев в той среде, в которой он будет весь фильм пребывать, его нужно туда как-то ввести. Может быть, вот такое совпадение. Большое всем спасибо. Мы переходим к индивидуальному.